أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В своей предыдущей проповеди я рассказал о том, как Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, столкнулся с трудностями после избрания его халифом. Самой первой трудностью были горе и печаль в связи со смертью посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. С этой печалью столкнулся каждый мусульманин, но больше всех страдал Хазрат Абу Бакр, поскольку он был его другом с детства. Он больше всех понимал суть преданности и баята обета верности. В этот период он проявил великое мужество и веру. Повествуется, что самым первым и печальным временем было время смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Из-за этого горя все сподвижники словно обезумели. Они не смогли вытерпеть горе внезапной кончины посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Никто из них не мог представить себе разлуки с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Удар смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был настолько сильным и мучительным, что великие сподвижники от горя словно потеряли разум. И больше всех такой храбрец, как Хазрат Умар. Он взял в руки меч и говорил: «Я отрублю голову каждому, кто скажет, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, умер». Такая его реакция привела мусульман в сомнение относительно того, действительно ли он умер. Возникла вероятность того, что все остальные сподвижники, любящие посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из-за своей любви к нему, забыв основное учение о таухиде и единобожии, станут говорить, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не умер и никогда не умрет. В этот момент в масджид Ан-Набави, мечеть пророка, пришел Хазрат Абу Бакр и, обратившись к сподвижникам, сказал: «Тот из вас, кто поклонялся Мухаммаду, мир ему и благословение Аллаха, пусть знает, что он умер. Тот из вас, кто поклонялся Аллаху, пусть радуется тому, что Аллах вечно живой и никогда не умрет». Хазрат Абу Бакр обладал бесподобной любовью к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и в это время научил остальных сподвижников единобожию. Он прочитал им аят: «И Мухаммад только посланник, воистину, прошли уже земной путь посланники до него. Неужели, если и он умрет или будет убит, вы обратитесь вспять?
Таким образом, Хазрат Абу Бакр с великим мужеством и мудростью успокоил сподвижников во время этого сильного горя, охватившего их. То есть он стал исцеляющим от печали сердца самозабвенно любящих посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сподвижников. И он также удержал от падения здание единобожия. В связи с этим Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрек: Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, прочитав аят священного Корана, удалил из сердец некоторых сподвижников мысли о том, что посланник, мир ему и благословение Аллаха, еще жив. Он также с корнем вырвал из сердец мысли о вечной жизни Мессии, которые возникли по причине неглубокого размышления над хадисами. Вторым великим делом, которое он совершил в этот печальный период, было установление института халифата. Этим он призвал исламскую умму к единству. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, то, что ансары собрались в Сакифа Бану Саад, представлялось опасным. Вначале показалось, что ансары были еще не готовы принять амира и халифа из мухаджиров. Их различные речи давали понять, что дело может дойти и до мечей. В это трудное и опасное время Всевышний Аллах оказал влияние на язык Хазрата Абу Бакра. С другой стороны, Всевышний Аллах склонил сердца сподвижников в сторону Хазрата Абу Бакра. Таким образом, это разногласие превратилось в любовь и единство. Так же, как после смерти пророка Моисея, мир ему, сыновья Израиля послушались и подчинились Иисусу Навину и не стали противодействовать ему, то же самое произошло и с Хазратом Абу Бакром. Все сподвижники рыдали от разлуки с посланником Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и их сердца признали халифат Хазрата Абу Бакра. Третьим великим делом, совершенным Хазратом Абу Бакром, было устранение смуты. Это касалось отправления в поход Усамы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, готовил этот поход против римлян на границе Сирии. После битв при Муте и Табуке посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, опасался того, что из-за возрастающего разногласия между мусульманами и христианами и из-за провокаций иудеев римляне могут напасть на арабов. В битве при Муте Хазрат Зейд, Хазрат Джафар, Хазрат Абдулла ибн Раваха, все эти три мусульманских командующих один за другим обрели мученическую смерть. Город Мута находится в восточной части Иордании. Это плодородная земля. Хазрат Анас повествует: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил сподвижникам о смерти Хазрата Зейда, Хазрата Джафара и Хазрата Абдуллы ибн Раваха. Люди еще не знали об их смерти. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сообщил им, что сначала знамя было в руках Зейда, и он стал мучеником. Затем знамя перешло в руки Джафара, и он тоже стал мучеником.
После него знамя оказалось в руках Ибн Равахи, и он тоже стал мучеником. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, рассказывал об этом, из его глаз текли слезы. Затем он сказал, что в итоге знамя оказалось в руках Халида бин Валида, меча Аллаха. И Всевышний Аллах вручил победу мусульман в его руки. После этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе с мусульманами отправился в Табук. Противники не смогли выйти на бой с мусульманами. Они посчитали, что им будет лучше укрыться на территории Сирии. Из-за этих битв намерения римлян против мусульман стали опасными, и они стали готовиться к нападению на арабов. По этой причине посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, велел Хазрату Усаме отправиться туда для предотвращения их нападения. Кроме того, необходимо было отомстить за мучеников в битве при Муте. Хазрат Усама был готов к походу уже в субботу за 2 дня до смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Подготовка к этому походу велась еще до болезни посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В конце месяца Сафар посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вызвал к себе Хазрата Усаму и приказал ему готовиться к походу против римлян. Он сказал ему: «Отправляйся к месту смерти своего отца и затопчи их копытами своих коней. Я назначаю тебя командующим этого похода». Согласно другой версии, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Затопчи копытами своих коней жителей Балка и Дарума, потому что они готовятся к войне. Воюй с ними смело». Балка – это местность в Сирии. Она расположена между Дамаском и Вади-уль-Кура. Дарум находится на пути в Египет, в Палестине, после Газы. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Отправляйся туда с наступлением утра и соверши нападение на жителей Убны». Убна – это название местности, которая находится в Сирии, ближе к Балка. Отправляйся туда быстро, чтобы настигнуть их до того, как они узнают об этом. Если Всевышний Аллах дарует тебе победу, не оставайся там надолго. Возьми с собой проводников и отправь вперед разведчиков. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, своими собственными руками завязал знамя для Усамы. Затем он сказал: «Отправляйся в джихад на пути Аллаха с его именем и воюй с теми, кто отрицает Всевышнего Аллаха». Хазрат Усама отправился в поход с тем знаменем, которое привязал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Затем Хазрат Усама передал это знамя Хазрату Бурайде ибн Хусайбу. Хазрат Усама собрал войско в местности Джурф. Местность Джурф находится в 3 милях от Медины в ее северной части. В этот поход призвали всех сподвижников, и мухаджиров, и ансаров. Среди них были Хазрат Абу Бакр, Хазрат Умар, Хазрат Абу Убайда ибн Джарах, Хазрат Саад бин Абу Вакас, Хазрат Саид ибн Зейд, Хазрат Катада бин Науман, Хазрат Сальма ибн Аслям и другие. Некоторые люди сказали, что командующим над первыми мухаджирами был назначен юноша, в связи с чем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выразил свое недовольство. Он обвязал свою голову платком и был укутан в накидку. В таком виде посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поднялся на минбар и, воздав хвалу Всевышнему Аллаху, сказал: «О люди! Ваши разговоры относительно назначения мной командующим Усамы дошли до меня. Вы возражаете относительно назначения его командующим. Раньше, когда я назначал командующим его отца, вы тоже возражали. Клянусь Аллахом, он был достоин быть командующим так же, как и его сын. Они оба являются теми, кто наиболее любим мной.
Оба они являются из тех, относительно которых необходимо проявлять только доброту и благо. Одним словом, проявляйте добро в отношении Усамы, поскольку он является одним из лучших среди вас. Это произошло в субботу, 10 числа месяца Рабиуль-Авваль, за 2 дня до смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Все мусульмане, которые отправились в поход с Хазратом Усамой, попрощались с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и присоединились к войску в местности Джурф. Болезнь посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, усиливалась, но несмотря на это, он настаивал на отправлении в поход Хазрата Усамы. В воскресенье посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стало еще хуже. Хазрат Усама, оставив там свое войско, прибыл к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В это время посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был без сознания. Ему давали лекарства. Хазрат Усама склонился и поцеловал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который уже не мог говорить. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, воздел свои благословенные руки к небу и затем сложил их на голове Хазрата Усамы. Хазрат Усама понял, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, молится за него, и после этого он вернулся к своему войску. На следующий день, в понедельник, Хазрат Усама снова пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В этот день посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, почувствовал себя лучше. Обратившись к Хазрату Усаме, он сказал: «Отправляйся в поход с милостью Всевышнего Аллаха». Хазрат Усама попрощался с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и, придя к своему войску, приказал отправляться в поход. Перед самым отправлением к Хазрату Усаме пришел человек с посланием от его матери, Хазрат Умми Айман, о том, что, видимо, уже наступил последний час посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Узнав об этом, Хазрат Усама снова прибыл к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Вместе с ним были Хазрат Умар и Хазрат Абу Убайда. В этот момент посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находился в предсмертной агонии. В понедельник, 12 числа месяца Рабиуль-Авваль, после заката солнца, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, скончался. Из-за его смерти войска из местности Джурф вернулись в Медину. Хазрат Бурайда бин Хусайб нес знамя Хазрата Усамы. Он воткнул его возле дверей дома посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно другой версии, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, скончался, когда войско Хазрата Усамы достигло местности Зи-Хишаб. Зи-Хишаб – это долина, которая находится на пути в Сирию. Одним словом, после принесения баята обета верности Хазрату Абу Бакру, он приказал Хазрату Бурайде ибн Хусайбу передать это знамя Хазрату Усаме. Он также приказал ему отправиться в поход ради выполнения его целей. Хазрат Бурайда доставил это знамя Хазрату Усаме. Повествуется, что количество участников этого похода достигло 3000 человек. Согласно другой версии, Хазрата Усаму бин Зейда отправили в Сирию с войском в 700 человек. Также повествуется, что Хазрат Абу Бакр спустя 2 дня после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, объявил о том, что поход Хазрата Усамы должен быть осуществлен, и в Медине не должны остаться те, кто был частью этого похода. Все должны присоединиться к войску в местности Джурф. После смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, почти в каждом арабском племени распространилась смута вероотступничества. Их лицемерие вырвалось наружу. В это время христиане и иудеи стали следить за тем, что происходит с мусульманами, и мусульмане стали похожими на овец в дождливую ночь, то есть мусульмане стали беспомощными из-за смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и из-за своего малого количества по сравнению с противниками. Поэтому люди, обратившись к Хазрату Абу Бакру, сказали: «Другие люди считают, что мусульманами остались только те, кто присоединился к войску Усамы. Знаете, что все арабы стали ослушниками и уже не подчиняются вам. Теперь вам не следует отправлять в поход войско Усамы, оставив себя без них». Хазрат Абу Бакр ответил им: «Клянусь Аллахом, в руках которого находится моя жизнь.
Даже если я буду убежден в том, что меня разорвут звери, все равно я выполню решение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, относительно этого похода. В другом повествовании Хазрат Абу Бакр сказал: «Клянусь той сущностью, нет Бога, кроме нее, что даже если собаки будут таскать в зубах оторванные ноги святых жен посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, я не отменю похода, совершить который приказал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Я не развяжу то знамя, которое привязал для Усамы сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». В связи с этим Хазрат Абитаван Реформатор сказал: когда умер посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, почти все арабы стали вероотступниками. Увидев эту смуту, такие храбрецы, как Хазрат Умар и Хазрат Али, оказались в замешательстве. Перед своей смертью посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подготовил войско для нападения на территорию римлян и назначил командующим Хазрата Усаму. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, умер еще до отправления этого войска в поход. В результате почти все арабы стали вероотступниками. Сподвижники подумали, что если это войско будет отправлено на территорию римлян, то в Медине останутся только старики, женщины и дети. Медина окажется без защиты. Таким образом, сподвижники решили отправить к Хазрату Абу Бакру группу великих сподвижников, чтобы они попросили его не отправлять войско до устранения этой внутренней смуты. Хазрат Умар и другие великие сподвижники пришли к Хазрату Абу Бакру и попросили его задержать отправку этого войска. Услышав их просьбу, Хазрат Абу Бакр с яростным гневом ответил им: «Неужели вы хотите того, чтобы после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, первым делом сына Абу Кахафы стало то, чтобы он выступил против его повеления отправить войско в поход? Чтобы я удержал это войско? Клянусь Аллахом, даже если бы войско противников проникло в Медину, и собаки рвали зубами мертвые тела мусульманских женщин, то даже в этом случае я не стал бы останавливать то мусульманское войско, отправить которое решил сам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Почему Хазрат Абу Бакр проявил такое мужество и храбрость? Да потому что Всевышний Аллах сказал: «Мухаммад – посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и те, которые с ним, суровы против неверных». Так же, как электричество создает великую силу в слабом проводе, связь с посланником Аллаха Мухаммадом, мир ему и благословение Аллаха, сделала его последователей суровыми против неверных. Хазрат Абитаван Мессия, мир ему, в своей книге «Сируль Хилафа. Секрет халифата» относительно отправки войска Усамы написал: Ибн Асир в своей книге «История» написал: когда умер посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и весть о его смерти дошла до Мекки и ее правителя Утаба бин Усейда, Утаб скрылся, и Мекка задрожала, и ее жители едва не стали отступниками. Он также написал: арабы отступили, появились отступники в каждом племени, и простые люди, и элита, и появилось лицемерие, и иудеи, и христиане стали смотреть по сторонам, и мусульмане стали похожими на овец в дождливую ночь из-за потери своего пророка, мир ему и благословение Аллаха, и по причине своей малочисленности и многочисленности своего врага. Увидев все это, люди сказали Хазрату Абу Бакру, что эти люди считают войско Усамы войском мусульман. Но ты видел, что арабы восстали против тебя, поэтому тебе не следует отделяться от общины мусульман. В ответ Хазрат Абу Бакр сказал: клянусь той сущностью, в руках которой моя жизнь, что даже если я был бы уверен в том, что звери схватят меня, то я обязательно отправил бы войско Усамы, как приказал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и я не откажусь от того решения, которое он уже принял. Таким образом, он должным образом исполнил повеление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он приказал присоединиться к войску Усамы тем сподвижникам, которые были его частью.
Он сказал им: «Каждый из вас, кому посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел принять участие в этом походе, должен присоединиться к войску и не оставаться позади. Я не разрешаю им оставаться позади. Несмотря ни на что, даже если им придется идти пешком, они должны сделать это». И ни один из них не остался позади. Таким образом, это войско было снова подготовлено. Некоторые сподвижники, наблюдая за тяжелой обстановкой, советовали ему временно задержать отправку войска. Повествуется, что Хазрат Усама просил Хазрата Умара пойти к Хазрату Абу Бакру и попросить его отказаться от отправки войска в поход, чтобы оно помогло противостоять смуте вероотступников. Чтобы оно защитило халифа пророка, жен пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и мусульман от нападения многобожников. Некоторые ансары из числа участников этого похода просили Хазрата Умара сказать халифу посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что если он настаивает на отправлении войска, то они просят назначить командующим человека старшего по возрасту. Хазрат Умар по просьбе Хазрата Усамы пришел к Хазрату Абу Бакру и передал ему послание. Услышав об этом, Хазрат Абу Бакр сказал: «Даже если меня разорвут на части волки и собаки, я все равно исполню решение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Я не откажусь от его повеления, даже если в нашем поселении не останется ни одного человека, кроме меня. Я обязательно выполню его решение». После этого Хазрат Умар передал послание ансаров о назначении командующим человека, старшего по возрасту. Хазрат Абу Бакр встал со своего места и, схватив Хазрата Умара за бороду, сказал: «О сын Хаттаба, да потеряет тебя твоя мать! Неужели ты хочешь, чтобы я отстранил от командования того, кто был назначен посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха?» Когда Хазрат Умар возвратился к войску, и люди стали спрашивать его об этом, он гневно сказал им: «Отойдите от меня! Сегодня из-за вас халиф времени был недоволен мной. Я не получил никакого одобрения халифа». Согласно повелению Хазрата Абу Бакра, войско собралось в местности Джурф. Туда прибыл и сам Хазрат Абу Бакр. Он осмотрел и привел в порядок войско. Сложилась удивительная картина, когда это войско отправилось в поход. Хазрат Усама был верхом, в то время как Хазрат Абу Бакр шел пешком. Хазрат Усама, обратившись к Хазрату Абу Бакру, сказал: «О халиф пророка Аллаха, либо вы сядете верхом, либо спущусь я». Хазрат Абу Бакр ответил ему: «Клянусь Аллахом, ни ты не спустишься вниз, ни я не сяду верхом. Я желаю испачкать свои ноги пылью на пути Аллаха. Также, если кто-то примет участие в битве на пути Аллаха, то за каждый свой шаг он получит награду в 700 добрых дел и возвысит свои степени в 700 раз. При этом будут удалены 700 его грехов». После этого Хазрат Абу Бакр попросил Хазрата Усаму разрешить Хазрату Умару остаться в Медине для оказания помощи в его делах, и Хазрат Усама разрешил это сделать. После этого Хазрат Умар при встрече с Хазратом Усамой, даже будучи уже избранным халифом, обращался к нему со словами: «Мир вам, о Амир!» Хазрат Умар был участником этого похода, а Хазрат Усама был командующим этого похода, поэтому Хазрат Умар встречал его со словами: «Мир вам, о Амир!» В ответ Хазрат Усама отвечал: «Да простит вас Аллах, о повелитель верующих!» Затем Хазрат Абу Бакр обратился к войску с речью. Он сказал: «Я наставляю вас выполнить 10 условий. Не будьте вероломны, не крадите из полученных трофеев, не нарушайте обещаний, не обезображивайте лица врагов, не убивайте детей, стариков, женщин, не рубите финиковых пальм, не сжигайте и не рубите плодовые деревья, не режьте овец, коз, коров и верблюдов, кроме как в целях употребления их в пищу. Оставьте в покое тех, кто посвятил себя служению церкви, не трогайте их. Если вы будете проходить мимо людей, которые подают вам разную пищу, ешьте ее с именем Всевышнего Аллаха,
То есть, если они подадут вам пищу, ешьте ее, произнося бисмиллях, и это не будет для вас харамом запретным. Если вы встретите людей, постигших только макушки головы и с оставшимися длинными волосами по краям, то встречайте их с мечами. Относительно таких людей существуют разные повествования. Повествуется, что это была группа христиан. Они не были монахами, но считались религиозными лидерами. Они воевали против мусульман и совершали провокации против них. Поэтому Хазрат Абу Бакр наставлял не трогать монахов, живущих при церквях, и воевать только против этих групп христиан и их последователей, поскольку они воевали сами и совершали провокации против мусульман. Далее Хазрат Абу Бакр сказал: «Отправляйтесь с именем Всевышнего Аллаха. Пусть Он защитит вас от всякого вида ранения, от всяких болезней и эпидемии чумы». Затем, обратившись к Хазрату Усаме, он сказал: «Не допускай никаких недостатков в выполнении повелений посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». После этого Хазрат Абу Бакр вместе с Хазратом Умаром вернулись в Медину. Повествуется о том, как Хазрат Абу Бакр отправил в поход войско под командованием Хазрата Усамы в 11 году по хиджре в конце месяца Рабиуль-Аваль. Согласно другой версии, в 11 году по хиджре в начале месяца Рабиуль-Сани. Хазрат Усама со своим войском в течение 20 дней прибыл в местность Убна и внезапно напал на римлян. В это время мусульмане использовали между собой пароль «О Мансур, убивай», то есть убивайте тех, кто будет противостоять вам. Берите в плен тех, над кем одержите победу. Хазрат Усама приказал своим конникам объехать их территории, и они собрали много трофеев. Хазрат Усама был верхом на коне своего отца по прозвищу Сабха. Он убил убийцу своего отца. Вечером Хазрат Усама приказал отправляться дальше. В течение 9 дней они прибыли в Вади-уль-Кура. После этого он отправил в Медину вестников с вестью о победе и сохранении в целости своего войска. После победы над римлянами они в течение 6 дней прибыли в Медину. В этом походе не был убит ни один мусульманин. Когда это победоносное войско прибыло в Медину, Хазрат Абу Бакр вместе с жителями Медины и мухаджирами вышел встречать его, радуясь их победе и сохранению в целости. Хазрат Усама въехал в Медину верхом на коне своего отца. Хазрат Бурайда ибн Хусайб шел перед ним, держа в руках знамя. Они вместе вошли в масджид ан-Набави, мечеть пророка. Они совершили в ней 2 раката намаза и только после этого разошлись по своим домам. Согласно разным повествованиям, это войско вернулось в Медину спустя 40-70 дней. Повествуется, что из-за любви Хазрата Абу Бакра к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он сказал: «Может ли сын Абу Кахафы позволить себе развязать узел того знамени, который был завязан собственными руками посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха?» Он так и не развязал этого узла даже после возвращения войска с похода. Это знамя оставалось в доме Хазрата Усамы до самой его смерти. Этот поход Хазрата Усамы показал его дальновидный расчет. Во-первых, те, кто изначально был против этого похода, осознали великую мудрость и дальновидность в решениях, принятых халифом времени. Они осознали его своевременность и важность. Во-вторых, благодаря этому походу арабы стали бояться мусульман. Они поняли, что мусульмане не отправили бы это войско, если бы не обладали достаточной силой. В-третьих, иностранные силы, и особенно римляне, убедились в силе мусульман и оказались под страхом величия мусульман. Они стали говорить: какими же они являются людьми,
Если их пророк только что умер, а они, несмотря на это, нападают на нашу страну. Известный британский педагог, востоковед, историк ислама сэр Томас Уокер Арнольд относительно похода Хазрата Усамы пишет: «После смерти Мухаммада, мир ему и благословение Аллаха, Абу Бакр отправил войско Усамы, в отношении которого было повеление посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправляться в сторону Сирии. Арабы в то время находились в состоянии смуты и волнения. С учетом этого некоторые мусульмане стали возражать относительно отправки войска. Однако Абу Бакр своим ответом заставил их умолкнуть и с полной убежденностью сказал, что он не может пойти против повеления посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даже если Медина станет добычей зверей. По его убеждению, несмотря ни на что, желание посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, должно было быть исполнено. Это был один из первых великих походов, посредством которых мусульмане завоевали Сирию, Персию, Северную Африку. Они уничтожили древнюю имперскую династию персов. Они освободили многие провинции из-под власти римлян. Также в энциклопедии ислама относительно Хазрата Усамы написано: новоизбранный халиф отправил Усаму вместе с войском ради исполнения желания пророка. В этот период племена арабов находились в состоянии волнения и смуты. Усаме было велено отправиться в Сирию в местность под названием Балка, где был убит Зейд. Усама напал на поселение Убны и завоевал его. Жители Медины, которые были сильно обеспокоены из-за вероотступничества арабов, были очень рады этой победе. Этот поход имел очень важное значение. Он стал началом серии побед мусульман в Сирии. Кроме этого, Хазрат Абу Бакр столкнулся со смутой отказа от платы заката. Когда весть о смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разнеслась по всей Аравии, вспыхнули искры смуты, ослушания и вероотступничества. Аллама ибн Исхак пишет: после смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, большая часть арабов стали вероотступниками, кроме 2 мечетей в Мекке и Медине. Жители Мекки не поддались этому. Повествуется о том, как Сухейль ибн Амр, принявший ислам после победы над Меккой, попал в плен в битве при Бадре, в то время как он был еще неверным. Он начертал на своих губах какие-то знаки. Хазрат Умар, обратившись к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «О посланник Аллаха, разрешите вырвать 2 его передних зуба, которые находятся под начертанными им знаками. После этого он больше никогда не будет говорить против вас». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «О Умар, оставь его. Вполне возможно, что наступит такое время, когда ты будешь вынужден хвалить его». Хазрат Умар хотел наказать его, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отказал ему в этом и сказал, что этот человек может обрести такой статус, что он сам будет вынужден хвалить его. Повествуется, что такое время наступило во время смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Жители Мекки стали колебаться, когда увидели вероотступничество арабов.
Хазрат Утаб ибн Усейд Амви был назначен посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, амиром Мекки. В это время он где-то скрывался. В это же время Хазрат Сухейль ибн Умар выступил с речью перед жителями Мекки. Он сказал: «О община курайшитов, не становитесь одними из первых вероотступников, в то время как вы самыми последними приняли ислам. Клянусь Аллахом, эта религия распространится точно так же, как свет солнца и луны распространяется от восхода до заката». Хазрат Сухейль очень долго наставлял их, и его речь оказала влияние на их сердца. Таким образом, они удержались от вероотступничества. В это время стали звать Хазрата Утаба ибн Усейда, который в то время где-то скрывался. Благодаря этому курайшиты остались стойкими в исламе. Разные виды вероотступничества. Один из биографов Хазрата Абу Бакра пишет: вероотступничество тоже имело разные виды. Некоторые люди полностью отреклись от ислама и обратились в идолопоклонничество, другие стали притязать на пророчество. Еще одни были мусульманами, совершали намаз, но отказались от оплаты заката. Одни были рады смерти посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Они снова погрузились в обычаи периода времен невежества. Еще одни колебались и ожидали, кто из них одержит победу. Ученые, правоведы и биографы дали свое разъяснение этим видам вероотступничества. Имам Хитаби пишет: было два вида вероотступников. Одни из них отреклись от религии и вернулись в неверие, и они тоже разделились на два вида. Одни из них уверовали в ложное пророчество Мусайлимы Казаба и Асвада Анси, отрекшись от пророчества посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и подтвердили их лжепророчество. Другие отреклись от ислама и отказались выполнять такие повеления шариата, как намаз и закат. Они вернулись во времена невежества. Ко второму виду вероотступничества принадлежали те, кто делал различия между намазом и закатом. Они совершали намаз, но отказывались платить закат халифу времени. Некоторые из них желали платить закат, но их вожди удерживали их от этого. Относительно перечисленных видов вероотступничества более достоверным является версия Кази Аяза. Он разделил их на три вида. К первому виду были отнесены те, кто стал идолопоклонником. Ко второму виду были отнесены те, кто подчинился Мусайлиме Казабу и Асваду Анси, то есть тем, кто притязал на пророчество. К третьему виду относились те, кто был мусульманином, но отказывался платить закат. Они утверждали, что обязанность платить закат была ограничена только периодом посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Доктор Абдурахман пишет: существовало 4 вида вероотступничества. К первому виду принадлежали те, кто был идолопоклонником. Ко второму виду те, кто подчинялись притязавшим на пророчество Мусайлиме Казабу, Асваду Анси и Саджаху. К третьему виду принадлежали те, кто полностью отказался платить закат. К четвертому те, кто не отказывался от обязанности платить закат, но отказывался платить его Хазрату Абу Бакру. Племена, которые отказывались платить закат. Самыми известными из них в окрестностях Медины были племена Аббас, Зибьян, Бану Канана, Гатван и Фазара. Племя Хавазан колебалось и в итоге отказалось от этого. Повествование о совете Хазрата Абу Бакра со сподвижниками относительно тех, кто отказывался платить закат. Повествуется о том, как Хазрат Абу Бакр собрал сподвижников и советовался с ними относительно объявления войны тем, кто отказывался платить закат. Хазрат Умар бин Хаттаб и другие мусульмане советовали не воевать против тех, кто уверовал в Аллаха и Его посланника, мир ему и благословение Аллаха. Они считали, что им вместе с ними нужно воевать против вероотступников. Другие были против этого, но их было мало. Согласно другой версии, сподвижники советовали Хазрату Абу Бакру оставить их в том же состоянии и не обращать на них внимания,
И, напротив, они советовали ему проявлять в отношении них симпатию до тех пор, пока вера не войдет в их сердца. По их мнению, только после этого с них можно было брать закат. Однако Хазрат Абу Бакр отказался от этого совета. Хазрат Абу Бакр придерживался такого мнения, что следует объявить войну отказывающим платить закат и насильно принудить их к этому. Он настаивал на этом так сильно, что во время этого совета сказал: «Клянусь Аллахом, я буду воевать с теми, кто отказывался платить мне закат, даже в виде одной веревки, которой они оплачивали закат во времена посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха». В Сахих Бухари повествуется об этом. Сообщается, что Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, сказал: «Умар, да будет доволен им Аллах, сказал: как же ты можешь сражаться с этими людьми? Ведь посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: мне было повелено сражаться с этими людьми, пока они не скажут: нет Бога достойного поклонения, кроме Аллаха. А кто произнесет эти слова, тем самым защитит от меня свое имущество и свою жизнь, если только по праву, и тогда лишь Аллах сможет потребовать от него отчета». В ответ на это Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, сказал: «Клянусь Аллахом, я непременно стану сражаться с теми, кто отделяет молитву от заката, ведь закат с имущества брать обязательно. И клянусь Аллахом, если они откажутся отдать мне в виде заката хотя бы козленка, которого они отдавали посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, я стану сражаться с ними из-за этого». Тогда Умар, да будет доволен им Аллах, сказал: «Клянусь Аллахом, не иначе, как сам Аллах раскрыл сердце Абу Бакра, принявшего решение сражаться, и я понял, что это правильное решение». То есть Хазрат Умар признал правдивость слов Хазрата Абу Бакра. Хайзрат Зайнуль Абидин Валиуллах Шах Сахиб, толкуя этот хадис, написал: слова «Иля биляхи», если только по праву, раскрывают суть этого хадиса. Достоин наказания тот мусульманин, который произносит слова «нет Бога достойного поклонения, кроме Аллаха», но при этом не соблюдает повеление ислама. Признание своей веры лишь на словах не защищает его от наказания. Слова, если только по праву, могут иметь два значения. Здесь слово «по праву» является корнем и может иметь значение множественного числа. Второе значение этого слова заключается в том, что ислам обязывает брать у людей пожертвования их имущества и жизни. Это слово может использоваться как переходный глагол. Это означает, что он обязывает это делать. Целостность уммы зависит от соблюдения ее членами своих обязанностей. Отказ от уплаты налога приводит к наказанию, к этому же относится и отказ от уплаты заката. Сначала Хазрат Умар не согласился с Хазратом Абу Бакром, но после того, как он услышал довод Хазрата Абу Бакра, основанный на словах «если только по праву», он сразу же согласился с ним. Отсюда становится ясно, что слова «нет Бога достойного поклонения, кроме Аллаха» не имеют никакого значения без совершения добрых деяний. Аят Священного Корана провозглашает: «Но если они раскаются и будут выстаивать молитву и платить закат, то освободите им дорогу их». В другом месте относительно этой темы Всевышний Аллах изрекает: «Но если они покаются и будут выстаивать молитву и платить закат, то они братья ваши по вере». Это доказывает то, что не является мусульманином тот, кто не соблюдает одно из трех этих повелений. Поэтому необходимо соблюдать все 5 столпов ислама. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказав слова «если только по праву», защитил права бедных слоев общества. То есть обладающие достатком должны выполнять повеления ислама относительно расходования на пути Аллаха. Они должны расходовать из своего имущества согласно возложенной на них обязанности. В этом случае и их права будут защищены. Довод Хазрата Абу Бакра, основанный на словах «если только по праву», доказывает его дальновидность и проницательность.
Хазрат Абу Бакр считал смутой отказ от уплаты заката. Отказывающийся платить закат не мог являться членом исламского общества. Против такого поступка следовало бороться. Несомненно, ислам даровал свободу, объявив о том, что в религии нет принуждения, и тот, кто притязает на исповедование ислама, находится под защитой исламского общества и пользуется всеми правами этого общества. Однако, если он не выполняет те обязанности, которые ислам возложил на каждого члена этого общества, такой человек не имеет права находиться под защитой этого общества. Ни одно правительство не терпит мятежников и нарушителей закона. Исламская система заката и милостыни связана со всем обществом, а не с одним человеком. Ее плоды тоже имеют связь с обществом, а не с одним человеком. Согласно еще одному повествованию, однажды Хазрат Умар, обращаясь к Хазрату Абу Бакру, сказал: «О халиф посланника Аллаха, поступайте с этими людьми симпатией и добротой». Хазрат Абу Бакр ответил: «О Умар, во времена невежества ты был очень храбрым, теперь ты проявляешь в исламе такую трусость». О том, каким был итог войны с отказывающимися платить закат, и как это повлияло на мусульман и других людей, иншаллах, я расскажу в следующий раз. Сегодня я хочу обратиться к вам в связи со сложившейся в мире ситуацией и еще раз обратить ваше внимание к вознесению мольбы. Мы должны молиться, чтобы Всевышний Аллах вразумил правительства обеих сторон и чтобы они воздержались от пролития человеческой крови. Мусульмане должны извлечь урок из того, как западный мир стал единым целым в нынешней войне. Мусульмане, с другой стороны, никогда не бывают едины, несмотря на то, что исповедуют одну и ту же веру и произносят одну калиму. Ирак был разрушен, Сирия разрушена, а Йемен опустошен. Мало того, что мусульманские страны делают это своими собственными руками, они фактически подстрекают и не мусульман к уничтожению мусульманских стран. Это то, что они делают вместо того, чтобы объединиться. Мусульмане должны, по крайней мере, извлечь урок единства из опыта Запада. Да смилуется Всевышний Аллах над мусульманскими народами, мусульманами и мусульманской уммой. Это может произойти только тогда, когда они уверуют в имама этой эпохи, который был ниспослан с целью объединения мусульман. Пусть Всевышний Аллах дарует им здравый смысл и понимание. Пусть они исправятся, пусть они молятся за мир и используют свои ресурсы и средства для прекращения войн, вместо того, чтобы играть роль в их ведении. После пятничной молитвы я совершу погребальную молитву джаназа гайб в отсутствии покойного. Она будет совершена по госпоже Саиде Кайсар Зафар Хашми Сахибе. Она была супругой Зафара Игбала Хашми из Лахора. Она скончалась несколько дней назад. Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. Покойная была внучкой сподвижника обетованного Мессии мир ему Хазрата Саида Мухаммада Али Бухари и дочерью Саида Назира Ахмада Бухари. Она вышла замуж в 1961 году. После бракосочетания она жила в разных местах. В 1981 году она переехала в Лахор в район Алама Игбал Таун. Там она служила на посту главы женской организации общины и секретаря других отделений. Она регулярно совершала намаз и соблюдала посты. Она была молящейся, гостеприимной, терпеливой, благодарной, доброй и искренней женщиной. Она безгранично любила институт Ахмадийского халифата, подчинялась халифу времени и принимала активное участие в финансовых пожертвованиях. Она полностью платила все свои взносы уже в начале финансового года. По милости Всевышнего Аллаха, она была мусией. Она оставила мужа, 5 сыновей и 1 дочь. Один из ее сыновей, Махмуд Игбал Хашми, в настоящее время находится в лахорской тюрьме Кемп на пути Всевышнего Аллаха. Его не отпустили из тюрьмы на похороны, тем не менее администрация тюрьмы проявила в отношении него доброту. Тело его матери привезли в тюрьму, где он попрощался с ней. В настоящее время в Пакистане очень строго наказывают за использование мусульманами Ахмади исламской терминологии. Там нам не разрешается даже совершать молитву джаназа, погребальную молитву, но при этом они разрешают это делать крупным преступникам. Пусть Всевышний Аллах смилуется над правителями этой страны.
В июне 2019 года против Махмуда Игбала и еще 3 его друзей было возбуждено уголовное дело, и затем они были освобождены под залог. В августе 2021 года суд аннулировал их освобождение под залог, и там же в суде он снова был арестован. Пусть Всевышний Аллах создаст средства для их скорейшего освобождения. Один из внуков покойной Хашим Игбал Хашими служит миссионером здесь, в Великобритании. Пусть Всевышний Аллах даст ему возможность продолжать добрые деяния своей бабушки. Пусть дети покойной продолжат ее добродетели. Пусть Всевышний Аллах простит покойную. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر